Номінація спортсмен року. На здобуття титулу людини року були висунуті. Анна Бессонова двократна чемпіонка світу 2003 року з художньої гімнастики. Яна Клочкова двократна чемпіонка світу 2003 року з плавання. Андрей Сердинов. призер чемпионату свиту 2003 року с плавания. Чтобы возродить свою страну, ее нужно любить, считает Анна Бессонова. Кодекс чести Яны Клочковой. Спорт без применения каких-либо топингов. Совершенству предела нет. Таков жизненный принцип Андрея Сердинова. До подарунки подарунків от торговой марки у лидеру те номинации. Ще буде вручено подарунки від вишиканого партнера церемонії «Кадекан Дистриб'юшн» та салону студії енд Ендбох. Дами й господа многократна чемпіонка міра Європи та Олімпійських ігр. обладательница титулу Спортсмен года 1996» Лілія Подкопаєва. І народний депутат України, олімпійський чемпіон та багаторазовий чемпіон світу, володар премії про престиж в номінації спортсмен року. 1997, Сергей Бубка! Добрый вечер, дамы и господа! Мы с Лилей не первый раз на этой сцене. Вспоминается 1997 год, когда я был также признан лучшим спортсменом года. Вспоминаю те минуты волнения, переживания, которые я испытывал как номинант. Поэтому мне не хотелось бы испытывать нервную систему сегодняшних наших номинантов, так как через пять месяцев будет открытие Олимпийских игр, и им нужно будет достойно представлять нашу Родину, нашу Украину на Олимпийских играх. Поэтому я хочу пожелать номинантам и всем нашим олимпийцам успехов на Олимпийских играх и хочу, чтобы Лиля сказала... Несколько добрых слов. Добрый вечер всем. Мне очень приятно, что сегодня на этой сцене я стою с моим кумиром Сергеем Бубкой. И мне кажется, что спорт – это как ничто иное делает престиж, славу нашей стране во всем мире. Итак, мы объявляем победителя в номинации «Спортсмен года». Это Яна Клочкова. Браво, Яна! Поделись с вами наша большая подруга. Немножко волнуюсь. Мне очень приятно получить эту награду из рук легендарных спортсменов нашей страны, которые внесли большую частичку своей, своей жизни, своего дела, развития нашего поддержания культуры. И я хочу поблагодарить свою семью, своих тренеров, всех людей, которые мне помогают. Корпорация Индустриальной связь Донбасса», которая оказывает большую помощь мне в подготовке к Олимпийским играм. И я сделаю все возможное, чтобы достойно выступить на Олимпийских играх в Афине. Вы только посмотрите, какие три видатных спортсмена присутствуют на этой Подаруйте им свои нестримные овации, панове. Мы ждем лучшего спортсмена Украины и с гидной в программе «Люди на Року 2003